Алексей, відомо, что вы часто есть у військовому шпиталі. Коли готувалися до той роли. Вы, возможно, и допомагали режиссерам, и сценаристам, и приносили свои истории. Каждый приносил, я не могу сказать, что я лично. Мы очень много общались, очень много реальных историй, которые с людьми происходили, пытались снимать в кино. Но дело в том, что настоящая война реальная всегда отличается от киношной войны. Поэтому еще раз вот говорю об этом все эти дни. Молодые артисты очень волнуются, потому что вы видели бойца, а то сейчас это самый главный зритель, который действительно воюет, а мы играем, мы показываем то, как они воюют и как там в этих ситуациях выживают. Поэтому, конечно, гораздо легче снимать кино, чем стоять тут с, с оружием и, знаешь, как своим телом закрывать родину. Каждый еще свое личное участие в, в картине привнес, причем такое, сердце и душу, и свои боли какие-то. Потому что у каждого связано с этой войной много. Поэтому я думаю, это все передастся. Снимали честно, по крайней мере, я знаю, что старались честно делать. Я знаю, что человекам, которые приходят в шпиталь, часто густо очень сложно. Складно всередині, тому що ось хлопці, молоді хлопці, які повернулися за то, повернулися з війни. А ніби ось чоловіки здорові, чоловіки, які теж можуть воювати, знаходяться в тилу. З яким ви серцем приходите і повертаєтеся щоразу зі шпиталю Тяжело, ну, звісно. перший раз дуже тяжело було психологічно, да тому що молоді хлопці і. такие серьезные ранения и многие без рук, без ног, да, но при этом у них сила духа, говорю, потрясающая. То, что меня заставляет, например, да, первый раз, когда ты с этим сталкиваешься, у тебя, конечно, такой ступор, такой, знаешь, ком в горле, и... а надо петь. И вот их сила заставляет тебя петь и смотреть и восхищаться тем, что насколько действительно сильное, мощное героическое поколение, которое показывает своим примером, как Ермак. Привет, Санечка. Здорово, Где да, мы увидели, Хорошо, что пришел. Ви з тих акторів, хто після анексії Криму для себе вирішив раз, можливо, не назавжди, але поки ситуація така, ви вирішили відмовитися від цих ролей в Росії, хоча були дуже відомим там актором і дуже затребуваним. Нічого інтересного поки мені не пропонують в течение року. Тому що були пропозиції з Росії, пару серіалів, ну там, як би я это все играл, цікаво. А Потом, чесно скажу, коли йде війна в нашій країні, і стільки гибнуть людей, і погибло вже стільки людей. психологічно їхати зніматися, Я жду хорошого сценарія. Ми всі сейчас хочемо хорошу роботу, что-то настоящее. то, что происходит сейчас, чего придумывать не надо. Это вот та война и тот год, который мы пережили в Украине, где столько историй за этот год собралось, что дай бог, хотя бы половину, чтобы вот молодые режиссеры, сценаристы, актеры, операторы сыграли это.